Седин. Эта поездка оказалась для него последней. До этого он принимал участие в расстрелах, и, естественно, его правомерство не было признано. Он был расстрелян казаками Покровского под Энемом. Похоронен здесь, поставлен, в общем-то, довольно был добротный памятник. А улица Седина, которая есть в нашем городе, названа так в честь его отца, Митрофана Седина, который издавал, в общем-то, первую большевистскую газету «Прикубанская правда» в те далекие времена. 12 апреля в 1870 году кубанская столица приняла участие в запуске индоевропейского телеграфа. В этот день из Лондона в Калькутту по телеграфу было передано первое сообщение гимна «Боже, храни королеву». И вот на Всесвятском покоится руководитель ссылку на источник можно? телеграфа Екатеринодара Франц Матери. Он начинал свою службу контролера в Темрюке в 1876 году, а затем занял такую же должность в Екатеринодаре. Со временем Матери назначили начальником Откуда информация? телеграфа. Для него Можно Кубань источник? стала второй родиной. Он честно прослужил телеграфистом 35 лет. Если сравнивать с современным, это примерно как корпорация Google, что-то такое серьезное. Доказательства Единственное, что есть? пропало бронзовое распятие, потому что покойный был австрийским немцем итальянского происхождения, Франц Матери, и был католиком. Вот здесь, мы видим на крючках, это бронзовое распятие находилось. Здесь с супругой он умер до Первой мировой войны. Сразу следует отметить, что у нас на кладбище было очень много похоронено людей, выходцев из Западной Европы, иностранцев, что свидетельство о том, что Россия была тогда привлекательна для жизни для этих людей. Спокойная жизнь садоводов закончилась. Я сдаю аренду, здесь люди отдыхают. Я все делаю по закону. Дети не могут спать. То с 12 часов дня гремела музыка. Бум-бум-бум, бым-бым. Люди должны отдыхать. Кто вам дал право нам мешать жить? Это пугает детей очень сильно. Почему участковый инспектор не реагирует? Горячая линия. Завтра в 18:00 на телеканале «Кубань-24». Итоговый выпуск спортивных фактов эфир продолжает. Наталья Баранова в студии. Здравствуйте. По летней, можно сказать, традиции в программе много предолимпийских новостей.